Всем привет! С вами я, Калмыков Петр. Сегодня будет маленький обзор косметического ремонта квартиры в Абакане, а также немножко моих советов и рекомендаций для заказчиков ремонта. Возможно, это будет полезно даже и исполнителям ремонта. Итак, поехали! Creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Итак, квартира однокомнатная, находится на Авиаторов 10 в Абакане. Общая площадь квартиры 45 квадратных метров. Основные виды работ, которые мы здесь выполнили, это подготовка стен, подоклейка обоев, собственно сама наклейка обоев, подготовка стяжки, укладка ламината. Также чуть-чуть поклеили плитку, на пол, кухонный фартук, установили межкомнатные двери. Немножко поделали электрику, перенесли розетки, включатели, установили их в правильных местах. Примерно вот такие виды работ были сделаны на этой квартире. Несмотря на то, что ремонт был относительно несложный, косметический, занял по времени всего 2,5 недели, но у меня после окончания этого ремонта появились некоторые выводы для себя. Возможно, они будут полезны еще кому-то. Итак, первый вывод. Удаленный ремонт возможен. Объясняю подробнее. За все время выполнения ремонтных работ мы ни разу не видели заказчиков. Я с заказчиками встречался всего лишь 2 раза, и это было до начала ремонтных работ. Первый раз мы встретились здесь на объекте. Заказчики ввели меня в курс дела, что им нужно сделать. Я сделал замеры, обсчитал. Мы с ними созвонились, пришли по согласию по ценам и по срокам, ударили по рукам. И, собственно, на вторую встречу с заказчиками они мне передали ключи. Собственно, все, больше я их не видел. А дальше, благодаря современным технологиям, сотовой связи, интернету, ремонт мы сделали удаленно. Заказчики живут и работают в Кызыле. Квартира их в Абакане, и мы делали с ней ремонт. Ремонт происходил следующим образом. Еще при первых 2 встречах с заказчиком мы подробно обговорили, что они хотят, какой ремонт хотят, что куда должно, какие виды обоев куда должны быть наклеены и все остальное. Они закупили практически все чистовые материалы. Здесь были кое-какие нюансы, о них чуть попозже. И, в общем, основную массу чистовых строительных материалов они закупили, черновым материалом мы закупали сами. И мы приступили к ремонту, и если были какие-то вопросы у нас с заказчиком, как следует поступать в этом или в этом случае, мы с ними созванивались, либо списывались через мессенджеры, отправлял им фотографию, как мы смотрели, потом отправляли свои инструкции, и ремонт продолжался. Деньги на покупку строительных материалов заказчики отправляли мне на карточку. Собственно, также происходил и расчет с нами за работу. И, собственно, могу сделать вывод, что удаленный ремонт для заказчиков, он возможен. Вывод или совет второй. Это размеры и расположение дверных проемов. Смотрите, у нас здесь санузел, ширина дверного проема стандартно 70 сантиметров. Заказчики попросили своих знакомых, определившись с моделью со цветом дверей, попросили своих знакомых и купить.
они их купили. Проем 70, полотно тоже 70. Бамс. Для проема 70 надо, чтобы полотно было 60, потому что там коробка плюс зазоры под пену. Итого получается, что для 70 проема нужно 60 полотно, для 80 проема нужно 70 полотно, для 90 проема надо 80 полотно. И вот такой вот нюанс они не учли. Далее, высота проема. Мы делаем от чистовой стяжки проем высотой где-то 2,08 для стандартных дверей, у которых полотно высотой 2 метра. С учетом коробки, пропенки и все остальное, нам от стяжки требуется 2,08 примерно. Здесь было 2,15. То есть нам пришлось уменьшать высоту всех трех дверных проемов. Теперь, что касаемо двухстворчатой двери. Мы этот проем перенесли и его сделали чуть-чуть левее. Для чего это было сделано? Это было сделано для того, чтобы вот в этом месте дверной проем раньше был до конца. Если мы ставили бы дверь, то пришлось бы потом вдоль резать всю наличку, что было бы некрасиво. И вот там внизу у нас теперь есть кусочек плинтуса, который заканчивается стандартной заглушкой, и это хорошо. А вот поверьте мне, если бы там шел узкий, обрезанный наличник, и в него упиралось бы плинтус, это смотрится ужасно. Теперь у нас красивая двустворчатая дверь. Без с целыми наличниками и с красивыми перемыканиями наличников и плинтуса. Set my heart afire. Yeah. Итак, вывод или совет третий. Это стык между плиткой и ламинатом. Вот это здесь у нас керамогранит. Здесь ламинат. И у нас нету вместе соединения ламината с плиткой порошка. Порошки, оно, какие бы они ни были маленькие и аккуратные, все равно они торчат. Бывает, что из них еще даже вылазят саморезы, за них цепляются, рвут себе носки, травмируются, можно даже упасть. Здесь же как это было сделано? Сперва был вложен керамогранит, к нему начали ложить ламинат от него. Первый ряд ламината был приклеен стяжки на силикон. Также силиконом был заполнен шов между керамогранитом и ламинатом. Цвет силикона подобрали под цвет расшивки плитки. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones... Еще какой интересный вывод для себя сделал. У шведов правильная длина обоев. У российских обоев обычно идет стандарт такой. Ширина рулона 53 сантиметра, потом есть 106 сантиметров рулон, в 2 раза больше. Стандартная длина рулона 10 сантиметров и 10 метров и 5 сантиметров. Также есть метровые обои длиной 25 метров. И вот в случае, если бы были у нас стандартные обои шириной 53 и длиной 10 метров, то у нас были серьезные опасения, что обоев нам не хватит. А обои, чтобы их купить, это под заказ, докупить рулон один. Заказ — это долгое ожидание. Но благодаря тому, что обои были шведские,
и нестандартной для России длины 11 метров и 20 сантиметров, и при высоте потолков 2,60 у нас получилось, даже с учетом подгонки рисунка, с одного рулона получалось 4 полосы, и только благодаря этому нам хватило обоев, чтобы обклеить квартиру. Наверное, это потому, что шведы сами по себе высокая нация, и потолки у них повыше, чем у нас. Следующий вывод для себя я сделал давно, но как совет для заказчиков он может пригодиться. Делайте ремонт комплексно. Объясняю на примере санузла в этой квартире. Плитку ванны в этой квартире выложил плиточник еще до того, как сюда зашли мы. И все хорошо, но он учел одного момента. Высота дверного проема здесь была 2,15, а под стандартную дверь нужно максимум 2,10. И получалось, что наличка не закрывает, щель остается, потому что проем дверной был высокий. И нам пришлось снимать часть плитки, покупать новую, докладывать и потом уже доводить это дело до ума. Если бы плиточник делал бы ремонт комплексно, то и устанавливал двери в конце, то он бы этот момент учел обязательно и сразу бы уменьшил бы высоту дверного проема. Поэтому заказчикам такой совет: делайте ремонт комплексно. Следующий совет: продумывайте расположение розеток и выключателей до начала ремонта. Это позволит вам избежать фатальных ошибок. Например, смотрите, здесь все правильное расположение выключателя. В данном случае выключатели этот и этот мы оставили на своих местах, как они были от застройщика. Мы только повешали двери с таким расчетом, чтобы пользоваться удобными выключателями. Правой рукой мы открываем дверь, заходим в ванну, включаем свет левый, свободно. Согласитесь, было бы очень неудобно, если бы выключатель был бы с той стороны. С этой стороны у нас наоборот выключатель под правую руку, дверь открываем левой, ничто нам не мешает. В случае с двухстворчатой дверью мы поменяли расположение выключателя. Он от застройщика был расположен внутри комнаты с той стороны. А поскольку заказчик хотел, чтобы все двери открывались наружу, потому что внутрь открывать гардероб помещение довольно маленькое, в санузле тоже маленькое помещение. Ну и в зале это мешало бы, если бы дверь открывалась вовнутрь, мешалось бы и не давало бы возможность поставить мебель поближе к дверям. Поэтому было решено, что надо вытащить выключатель изнутри комнаты и сделать его снаружи. И получилось удобно. Мы левой рукой открываем дверь, правой включаем свет и пошли. Еще во время проведения ремонтных работ, подготовки стен, нами был закуплен провод для интернета, витая пара, заведен в квартиру, спрятан в штукатурке, свободный конец с запасом был выведен в коридор на лестничную площадку. Сделано это для того, чтобы в дальнейшем провайдер, перейдя, когда надо заказчикам интернет в дом, провайдер не пришел, начал бурить им стены, прокладывать провода по свеженаклеенным обоям. Этого ничего не надо. Провод уже заложен изначально. Также хочу обратить ваше внимание на такие моменты, как то, что
Стиральная машинка, как правило, требует подключения к канализации, холодной воде и электричества. То же самое касается посудомоечной машинки, на кухонном доме кухонная гарнитура, как правило, требуется большое количество розеток для подключения различной кухонной и бытовой техники. Для электроплиты требуется отдельная магистраль с проводом сечением не меньше 4 квадратных миллиметров, а лучше 6. То есть, как бы совет, постарайтесь при ремонте учитывать такие моменты. Еще один совет про то, как красиво обрамить порог на балкон квартиры. Как правило, застройщика делается там порог. У нас был ремонт косметический, поэтому окно, дверь, а застройщик это ничего не менялось, и порог он как есть оставался. В случае капитального ремонта, если очень сильно захотеть, конечно, можно этот порог срубить, поменять дверь, сделать сплошной пол без перепадов уровня. Но, насколько я напомню еще раз, у нас тут косметический ремонт, но решение все же есть. Решение довольно простое. После того, как был уложен ламинат, закуплен плинтус, приложили плинтус к уложенному ламинату и выложили плитку уже точно на ту высоту, чтобы разницу между уровнем ламината и уровнем плитки как раз вставал по высоте плинтус. Таким образом мы избежали необходимости применения порошков на внешнем углу и получили довольно аккуратный и красивый порог на балкон. Следующий мой вывод для себя и советы, и совет, он больше, как совет, подойдет больше исполнительным ремонтом. Очень часто нам при ремонте приходится снимать самим эти батареи, чтобы выровнять стены за ними, наклеить обои, покрасить, либо произвести другие действия. Это делается при современных батареях довольно просто, перекрываются краны, в данном случае сверху, снизу, сливается вода, снимается батарея. И вот здесь вот хочу заострить ваше внимание на таком факте, что довольно часто мне стало попадаться соединение на американках конусных без уплотнителя. И бывают такие случаи, что при повторном навешивании батареи вы ее сняли, сделали необходимую работу, повесили обратно, и вот это вот начинает соединение американка подкапывать. Происходит это потому, что когда вы ее сняли, ставите на место, попала песчинка малейшая, она поцарапала соединение конусное без уплотнителя, и вот это вот мельчайшие царапинки хватает, чтобы вот это соединение начинало подкапывать. И вот здесь совет простой. Перед тем, как поставить батарею на место, очень тщательно протирайте соединяемые части американки чистой тряпочкой либо салфеткой и потом соединяйте и скручивайте. Если же этого не получилось избежать, то, как советовал мне один мой знакомый сантехник, требуется то место, которое подкапывает, снова разобрать, просушить, нанести герметик и потом соединить снова резьбовое соединение американки. В этом случае подкапывать американка перестает. Следующий мой вывод и совет касается электрических полотенцесушителей.
Такие электрические полотенцесушители компания Трансстрой устанавливает в каждой своей квартире. И вот у них подключение наружное. Требуется розетка, торчат вот эти вот провода. В другом квартире наших заказчиков, других заказчиков, квартира башни отражения, тот же самый застройщик Трансстрой, были такие же стандартные электрические полотенцесушители, но там так как там плитку ложили мне получилось уговорить заказчиков на то, чтобы он поменял электрические полотенцесушители, и там это получилось гораздо красивее. А вот как выглядит электрический полотенцесушитель на другом нашем объекте. Того же самого застройщика Трансстрой, но на этом объекте мы уговорили заказчика поменять штатный полотенцесушитель на другой со скрытым подключением. Здесь осуществляется скрытое подключение, его не видно, провода наружу не торчат, есть возможность регулировки температуры, включения-выключения полотенцесушителя и регулировки температуры. Такой полотенцесушитель, я считаю, гораздо лучше. Никаких проводов не видно, ничего не торчит. Все гораздо симпатичнее. Ну а если вам вдруг стало интересен именно этот объект, то в ближайшем будущем я планирую снять видео про него, про этот санузел, возможно, про всю квартиру целиком. И если вы хотите посмотреть, то подписывайтесь на канал, ставьте лайки, и вы первые узнаете о появлении новых видео на нашем канале. Следующий мой совет касается наклейки обоев. Старайтесь избежать стыка обоев на внешнем углу, особенно если обои эти разные. Здесь у нас одни обои, здесь другие обои. Гораздо лучше, если вы завернете одни обои на внешний угол, и тогда у вас получится вот так. И вам не придется переклеивать пластиковый уголочек на внешний угол, чтобы скрыть этот стык разных обоев. Это, конечно, можно обрамить порталом, здесь наличку сделать, все остальное, но было бы проще всего это просто продолжить либо этот вид обоев туда до конца, либо этот вид обоев и туда дальше по коридору. Поэтому совет простой: не стыкуйте разные типы обоев на внешнем углу. Итак, давайте подытожим, какие выводы я для себя сделал после этого небольшого косметического ремонта и какие советы могу дать вам. Вот первый. Удаленный ремонт возможен. Вот второй. Обращайте внимание на размеры дверных проемов, дверей к ним и расположение дверных проемов и открытие дверей. Вывод третий. Делайте стеклоламинатные плитки без порогов. Вывод четвертый. У шведов правильная длина рулона обоев. Вывод пятый. Делайте ремонт комплексно. Вывод шестой. Продумывайте расположение розеток, выключателей, домофона до проведения ремонтных работ. Закладывайте заранее провод для интернета. Вывод седьмой. Обрамляйте порог на балкон красиво. Вывод восьмой. Правильно подключайте батареи с конусной американкой без уплотнителя. Вывод девятый. Выбирайте электрические полотенцесушители со скрытым подключением. Вывод 10. Не стыкуйте два разных вида обоев на внешнем углу. На этом всем пока. До новых
встречи.